Срал, я не могу жить в такой грязи. Иначе я просто убью эту собаку. Почему ты все время где-то срешь? Это просто ужасно. Нахрен я купила ее? Надо было брать в каком-то нормальном питомнике. Просто никогда не покупайте собаку, которая не приучена к туалету, если для вас важна чистота в доме. Это просто ужасно. Отойди от меня. Этьен, ты просто все время портишь мой дом. Просто постоянно. Это какой-то пиздец. Не, я так полгода не проживу, блядь.